Ну что, наступил новый этап жизни канала. Вот и переходим мы понемногу от обзоров готовых бордов к кастомам и модернизациям. По меньшей мере на данный момент готовится аж 5 кастомов на ближайшее время. Только на этой неделе будет небольшой застой из-за подготовки аж 2 кастомов. И будет переделан лично мой кастом, в котором я заменю стабилизаторы и сделаю Holy Koala свечи из Holy Panda и Durok Koala. Но конкретно сегодня хотелось бы рассказать об одном из самых интересных заказов по кастомам. Ко мне обратился человек, который хотел себе собрать топовый сетап, и куда оставалось лишь разместить отличную клавиатуру. И благодаря тому самому видео про Apex Pro он не совершил фатальную ошибку, а потому попросил собрать ему шикарный борд, который бы вписывался в его сетап, и на клавиатуру был бюджет в 30 тысяч рублей, либо же $400. И за эти деньги хотел себе клавиатуру с четкой тактильной отдачей. Поначалу было даже желание собрать на кликах, потому что единственные тактильки, что он пробовал, это Bloody LK Red со слабой и не особо приятной тактильной отдачей. Однако в конечном итоге заказчик рискнул и захотел попробовать реально хорошие тактильные свечи. И в итоге вышел у нас вот такой сетап. Как базу я взял iDoBao ID80, который продается как на AliExpress в их официальном магазине, так и на сайте самих iDoBao. Однако в Украину спокойно отправляют из сайта производителя. Многие жалуются на скорость доставки, однако заказав аж 2 базы, одну для этого видео, а со второй попросил помочь подписчик, чтобы я ее заказал и отправил ему. Обе приехали чуть меньше, чем за неделю. И это откровенно удивило, ведь доставка стоит всего лишь $15. И при всем при этом привозит посылку не кто-нибудь, а сами DHL. Так что за это iDoBao отдельный респект. Что же до самой базы, то комплектация просто огромная. Если вы будете покупать просто саму базу, то в комплекте с ней лежат запасные 3 ход-сабсокета от Kail, а также 2 SMD светодиода, 4 резиновые ножки, а также у меня лежали еще 4 для акрилового днища, куча винтиков для крепления PCB к плейту, а также их можно использовать вместо стандартных многогранных винтиков. И, как обычно, в комментариях мне поправят замочасть по винтикам, USB-C кабель, а также отвертка. Также из дополнительных опций можно заказать еще и акриловое днище, которое можно поставить для Underglow подсветки, а также есть еще и шумка для установки между плейтом и платой. Оба этих компонента докупаются отдельно от самой базы и стоят $30 и $10 за акриловое днище и шумку соответственно. Сама же база довольно бюджетная, всего лишь $140 или же 10 тысяч рублей за 75% базу с Integrate Plate Mount'ом, Hot Swap сокетами, поддержкой Underglow RGB подсветки, QMK настройки функциональных слоев, и все это в CNC алюминиум кирпичики с нижней установкой светодиодов. И поэтому без каких-либо проблем можно ставить черепрофиль кейкапы, например, те же GMK, на которые сейчас довольно много грубаев. Например, для одного из следующих билдов я уже заказал GMK Red Samurai, но есть и за что поругать сам билд. Начнем с тех самых светодиодов. У нас тут вроде бы Hot Swap система, но при этом, если вы захотите поставить светодиоды в сами свечи, их нужно будет паять. И как следствие, автоматом обрубается и Hot Swap. Короче, диоды рекомендуется ставить только если вы окончательно определились с выбором свечей. И то, если вы таки захотите кликающие, про светодиоды можно забыть, потому что вырезав Kail Box, под установку свечей попросту нет, только рассеивающая линза для SMD светодиодов, а также база слегка кривая в плане отливки того же плейта. Изначально ID80 был предназначен для сборки с Plate Mount стабилизаторами, и выходит, что они просто слегка вырезали дырки, чтобы можно было ставить и PCB Mount, но в конечном итоге вырезали довольно плохо, из-за чего конкретно ID80 очень придирчив к выбору стабилизаторов, и это довольно абсурдно. К бюджетной базе нужно покупать
топовые стабилизаторы, то есть либо же JMK, которые есть только на Nvidia Funds, и в итоге нужно заказывать через посредников, например, того же Dreamkeep, либо и вовсе сразу ZLPC, но оттуда доставка стоит как сами стабилизаторы. Поэтому черт знает, может быть, это тот самый случай, когда я бы рекомендовал брать ID80 с креплениями под Plate Mount стабилизатора, чтобы поставить Everglide Panda, либо же GMK, которые продаются уже у Dark Project, либо же PCB Mount, но тогда стоит брать GMK или же ZLPC, если вы все равно собирались оттуда брать Tealios, либо же Zealios, ну или любые другие свечи от ZLPC. Кейкабы же человек хотел красивое, подходящее под цвет сетапа. И как обычно, тут выручили Max K. Не в том плане, что они их заслали, нет. Хотя очень хотелось бы. Просто именно они чаще всего делают красочные сеты. Если заказчик хочет какой-то цветной билд, то чаще всего подходит именно SA Max K. Сделаны они из ABS пластика. Но вопреки моей нелюбви к ABS кейкапам в готовых клавиатурах, там я его не люблю, за счет низкого качества самих кейкапов. Max K же, либо же GMK и GTK делают свои капы довольно добротно. И так уж вышло, что именно на ABS пластик проще всего нанести сочные, правильные цвета. Ну а SA в целом довольно удобные в использовании, поэтому к ним привыкать даже особо не придется. Имеют они гладкую приятную структуру и выполнены по методу трушного даблшота, то есть одна болванка буквально нанесена поверх другой. Но вот что самое интересное, это выбор свечей. Я давно наслышан о топовости Holy Panda, из-за чего грезил мечтами лично их опробовать. И когда пришла пора заказывать, вместе со мной появилось и приличное количество заказчиков, которые вместе со мной для своих билдов, либо же для билдов под заказ у меня, как раз тоже хотели тактильные свечи. И в частности, хайповые Holy Panda. И тут я тоже заказчику их предложил, но, честно говоря, Holy Panda меня слегка расстроили. По всем параметрам они сильно ухудшили производство относительно предыдущих грубаев на панды. Дроп максимально скатил качество упаковки. Раньше это была приятная глазу упаковка, в которой аккуратно лежали рельсы со свечами. И вроде как не было случаев, чтобы свечи или же рельсы выпадали со своих пазов. Теперь же это блеклое нечто со скромным названием дроп на коробке, и в которой лежат рельсы в двухслойных картонных рамках. И понятное дело, это не так надежно, как пазы в бортиках коробки. И у некоторых данные рельсы просто разбросаны по коробке. И как следствие, выпавшие свечи оттуда. У меня хоть и не было такого ужаса, как у Wildcat, но свечи регулярно приезжали частично выпавшими с тех самых рельс. Да что уж там, крайняя партия свечей для Full Size Custom вообще приехала в худшем состоянии из всех тех, что ранее ко мне приезжали. Забудьте про презентабельную упаковку, забудьте про упаковку как вообще таковую. Приехали свечи в гребаном zip-пакетике, куда на отъебись положили ту самую картонку, где типа должны были лежать рельсы со свечами, но в итоге рельсы были отдельно и просто огромная куча свечей на дне самого пакета. И напомню, свечи стоят $125 за 110 штук. Те же Zealios стоят ровно $1 за одну штуку. Да, те тоже приезжают в zip-пакете, однако их коробка более плотная. И те не болтаются по огромному zip-пакету, в котором ножки и вовсе могут погнуться. В общем, уже на моменте упаковки это просто дизреспект. И такого отзыва, возможно, бы и не было, не будь это самый ожидаемый среди гиков грубай, который ждать нужно по 2 месяца, только чтобы получить сами свечи. А также, если бы с самого начала дроп не решились нормально паковать свечи, а просто обходились бы zip-пакетом, как все остальные. В общем-то да, это не критично, но блять, вы хотя бы держите уровень по упаковке, а не скатайте его с каждым разом. Но это еще цветочки, ягодки впереди. Самое интересное — это как раз сами свечи. У меня еще не было ни разу такого, чтобы крепление свеча к плейту ломалось уже на первый раз при попытке достать свич с самого плейта. Черри крепление выдержит любое давление.
Катерон тоже. Кэлбокс и вовсе намертво держится в любом плейте, а сами крепления все так же не ломаются, как бы я на них не давил пуллером. Холли Пандам же достаточно легкого давления, чтобы одно из креплений осталось на плате, либо просто выгнулось, и чтобы оно хотя бы не перекрывалось от диода, его остается только доломать. Я просто напомню, в пересчете на один свич они стоят $1.15 за одну штуку. Это дороже, чем стоит ZLPC. Это дороже уж тем более, чем Durock Koala, который стоит и вовсе 55 центов за одну штуку. Итого, что мы имеем? Упаковка просрано. Качество корпуса свеча просрано. А что там по тактильности? Честно, я вообще не понимаю, какой идиот придумал поставить Stem Halo True в Housing Yoke Panda. Ибо я более чем уверен, что даже обычный Halo True имеет тактильность куда выше, чем у смешанных с Yoke Holy Panda. Ибо банально при установке стема Halo True в корпус Durock Koala внезапно оказывается, что тактильность куда четче, чем у Holy Panda. После смазки вообще можно забыть на тактильность уровня хотя бы Durock Koala. Конечно, я тоже мог налажать и смазал лиф корпуса, из-за чего ослабил тактильность. Но учтите и то, что ровно так же я мазал Durock Koala, и там сохранялась четкость бампа. Но при этом само нажатие становилось просто более плавным. А тут, даже с кейкапами МДА профиля, тактильность будто просто пропадала. И, к слову, это я еще масло добавил в 2 раза больше, чем 205-го Крайтекса. То есть смазка стала более жидкой. Соотношение 1 к 1, тактильность полностью пропадала. И только скажите, что это норма, что за это и любят Holy Panda. За мягкий округлый бамп с еле выраженной тактильностью. Таким образом, можно оправдать даже Cherry Brown, ведь там тоже просто очень легкая тактильность, со слабо выраженным бампом и тихим нажатием. Что ж вы тогда светите Cherry Brown, но при этом течете от Holy Panda. Но, справедливости ради, на конкретно данном билде все еще не так печально, ведь тут у нас кейкапы SA профиля, которые хотя бы немного улучшает общую картину. Но уже на моем билде, где использовать я буду либо Cherry профиль кейкап, либо МДА, я переставлю Stem Holy Panda в Housing Durock Koala. К слову, тут еще и пружины отвратительные. Еще когда я только собрал свою клавиатуру со стоковыми пандами, около 3 свечей на всей клаве позвякивали. Чего не было ни на одних из свечей из того, что я ранее пробовал. Поэтому прибавьте к общей стоимости еще примерно $15 за GVK, либо же сприт-пружины под замену. В итоге, как по мне, лучше заказать Halo True и Durock Koala, в которых уже стоит GVK пружина. Такой сет будет четче, но сохранится округлость бампа. Еще одним разочарованием стали стабилизаторы. Everglass советовали как альтернативу ZLPC стабилизаторам, и выглядят также и конструкция схожая. Но уже в который раз, после нескольких доработок, стаб пробела все равно на одной из сторон цокол. Как я уже сказал ранее, виновата еще и база в этом, ибо на моем топ-маунт билде City FIFA 2 это не так ярко выражено, но эта проблема и там есть, поэтому стабы тоже виноваты. Более того, если нажать на клавишу со стабилизатором чуть сильнее обычного, с него попросту слетает скоба. И это вообще нонсенс. И будь это билд без ход-свапа, мне бы раз 5 приходилось перепаять полностью раскладку только для того, чтобы вставить скобу на ее законное место. Сейчас вышла вторая версия Durock стабилизаторов, и как минимум вылетать там ничего не должно. Но вот за Rattling я не ручаюсь, и сам закажу их для тестирования. Однако, вся надежда сейчас на них, потому что купить без особого гемора можно только их, ну или все те же C3 Equals через DreamKeep. Но несмотря на все косяки отдельных компонентов, лично я остался доволен результатом. Особенно приятной оказалась сама база. Когда мне приходилось фиксить стабилизаторы, достаточно просто надавить на стабилизаторы, и благодаря ход-свапу плата легко отделялась от всех свечей. И поэтому не приходилось по 5 раз
снимать кейкапы и свечи. Ну и в целом, после знакомства с билдами, отличными от Треймаунта, я начал понимать их превосходство над тем самым Треем. Во-первых, это удобно, в совокупности с HotSwap. Чтобы заменить или доработать стабилизатор, не нужно искать стойки посреди кучи клавиш. Чтобы открутить плату от корпуса, достаточно перевернуть клавиатуру, открутить боковые винтики и дальше уже делай что хочешь. Хоть шумку прокладывай, если оказалось, что она бы тут не помешала. Хоть прошивай плату через QMK. Доступ ко всем элементам очень простой. Во-вторых, нужно вообще забыть про металлическое лязгание и глупые нажатия, ибо вся вибрация сразу же уходит в корпус. В Трее же вибрация через стойки передается на днище корпуса, после чего тот резонирует весь звук по плоскому дну корпуса. Вот и выходит, что доработки тут нужны минимальные. Можно хоть поставить акриловое дно и не ставить никакой шумоизоляции. Гула практически не будет, а металлического призвука и подавно. Что же касается процесса сборки, в очередной раз я кайфанул от удобства использования станции для смазки. Все логично и удобно можно расфасовать. Хаусинг свеча выставляется в Loop Station, стемы откладываются на подставку сбоку, а пружины в пакетик для смазки маслом. И в итоге процесс пойдет куда быстрее, чем если бы я каждый свич отдельно разбирал, смазывал и собирал. Бонусом в свече поставил свич-фильмы от Killswitch, которые, к слову, опять есть у него в наличии. Там же купил Crytex 205 Grade 0. И буквально недавно у него же появилось и масло. В общем, не нужно теперь заказывать ничего с AliExpress. Буквально все необходимое есть у Killswitch и доставляется по России. Либо же, как в моем случае, спокойно отправляется в Украину. Но я оставлю вас наедине с тайпингом. Что же мы имеем в итоге? ID80 – прекрасная база, если хотите собрать свой первый и относительно недорогой кастом. И если в вашу страну на iDubbbl есть доставка, доставляется все крайне быстро. Чтобы с Китая посылка приехала всего за неделю, это что-то новое. Holy Panda, хоть и порадовали в конечном итоге довольно приятным тайпингом, но я бы не сказал, что они стоят своих денег. Куда выгоднее собрать те же Holy Koala самому. Everglide стабы же, хоть еще и будут в паре сборок, просто потому что уже заказаны были в то же время, что и компоненты для этого кастома, но больше я их никому не советую, и собирать с ним я больше ничего не буду. А вот Max-K SA кейкапы, как обычно, не подвели ни тактильно, ни в плане качества исполнения. Хоть итоговый звук пробела не всем заходит, и некоторые сравнивают его с ударом по керамике, но, как обычно, кастом — это все индивидуально. И самое главное, что конечным результатом доволен заказчик. Но все же даже у него скоба вылетела, и теперь он будет заказывать новое для замены. На этом же видео подходит к концу. Напоминаю, что ссылки на все компоненты я оставлю в описании, а также в Telegram или же ВК вы можете обратиться ко мне за советом по подбору компонентов для кастома, либо вообще, чтобы я вам собрал кастом.
Если же сборка вам понравилась, оцените данное видео своим лайком, а также подписывайтесь на канал. Подобных проектов впереди будет еще очень много, вплоть до видео о моем собственном кастоме за 40 000 рублей. А там уже вообще долгая история до моего собственного эндгейма. Ну а с вами на этой ноте прощаюсь. Как обычно, напоминаю, что вы были и надеюсь останетесь на канале Вольдемар. А услышимся мы уже совсем скоро. Всем удачи и до скорых встреч. Пока-пока.